Так, так, всем привет, ребята, с вами я, Дима, добро пожаловать на мое новое видео. Господи, бессонный. Я, короче, ребята, я всю ночь я не спал и выдерживал дверь. Выдерживал именно дверь. Представляете, мне кто-то там так долбит, прям в дверь, так сильно долбит. Мне прямо угрожает кто-то там. Давай, открывай, я тебя сейчас прибью, я тебя сейчас стволом пристрелю прямо через окно. А ну быстро такой открывает, такой, кто-то мне берет, просто угрожает, ребята, угрожает, между прочим. Это полная жесть. Сейчас вроде бы закончилось это все. Я сейчас выйду. Те, кто, ребята, не смотрели прошлое видео, посмотрите, сейчас вы набрали 5000 лайков, вы молодцы. На самом деле, ребята, я не очень радостный. Я серьезно вам говорю. Вы сейчас, ребята, вы не поверите, я сейчас выйду из своего дома. Вы, ребята, офигите, какой-то митинг. Я думаю, вы будете быстро набирать, ребята, а вы немного дольше набирали. А вы посмотрите, что за митинг. Вы это, блин, видите? Мой дом немного зацепило. Вы, ребята, это видите? Вы это видите? Вот! Вот! Еще, ребята, немного, и все. Обратите внимание, опа, под этим домом заложен динамит. Скоро этот дом взорвут, останется только мой, ребята, дом. Все, ребята, все, домов в деревне жителей вообще нема. В нашей деревне больше нема, ребята, все. Мне придется переезжать в 20-ю деревню. Говорят, что за деревня очень богатая, очень такая классная, но она ни разу там ничего плохого не происходило. Там хорошая защита стоит. Ребята, я серьезно говорю, вот что происходило, пока вы, ребята, набирали лайки, ребята. Вот что за митинг произошел. Это просто шок. А теперь пойдемте, ребята, я вам покажу. Там полная фигня творится. Я сейчас не знаю, что там творится. Там, где я, ребята, в прошлой серии нашел записки, вот эти вот планы этого босса. Там кто-то орет. Типа, все, Джефф меня нашел, меня убивают, меня режут. А что я говорю, ребята, у него почти все выполнено, в принципе. Почти все подорвал. Прям до конца почти сюда подорвал. Гостя, ребята, он уже заложил в заложники, ребята, я его давно не замечал. Я ему писал СМС, он мне быстренько ответил. Меня взяли в заложники. Вот, пожалуйста. Да. А сейчас давайте ничего нема. Да, ребята. Сейчас на 3. Раз, два, три. Я оборачиваюсь. Раз, два, три. Опа! Опа! Ребята, любуйтесь! Любуйтесь, ребята! Любуйтесь! Давайте я вам прочитаю. Я слежу за тобой. Знаешь, умри, падла. Это плохое слово. Ха-ха-ха-ха! Хе-хе-хе-хе-хе! Ха! Мрайте все твари. Как вам? Любуйтесь, ребятки. Я в шоке. Я понять не могу. Я понять не могу. Что происходит? Это полная жесть. Ребята, шаги слышу. Ребята. Так, я если что прихватил с собой. Если что, железный меч, ребята, я всегда его беру с собой. Если будет происходить какие-то митинги. То есть, если что,
какие-то шаги, ребята. Неужто этот маньяк? Если он сейчас придет что-то писать, ребята, это будет жуть. Где мне спрятаться, ребята, как думаете? Опа, ребята, я придумал. Так, я понимаю, ребята, это будет бессмысленно. Так, ну давайте пойдем. Вот тут. Давайте. Так, ребята, как я вовремя? Так, подслушай. Так, я пришел сюда. Прямо сейчас. Надо написать ему кое-что. Ребята, он сейчас пришел, я же говорю, придется что-то писать. Так, дорогой Димасик, я тебя ненавижу. Умирай. Твои видосики просто отвратительные. Ребята, а ну-ка давайте быстренько ставьте лайки, доказывайте, что мои видосики не отвратительные, ребята. Вы же не верите, мои видосы не отвратительные. Так, и так. Прямо сейчас я напишу. Ребята, он какой-то ненормальный. Он ненормальный. Так, напишем. Я тебя всегда буду убивать. Я тебя всегда найду. Я тебя всегда найду. Всегда. Понятно? Так что хорошо. Сейчас надо главное найти. Так, ребята, это страшно, ребята. Это очень страшно. Давай его напишем. Так, дорогой Димасик, я наркоман. Чё, ребята? Чего? Ребята, в смысле? Он точно какой-то ненормальный. Ребята, это точно ненормальный наркоман. Это полная жесть. Это просто шок. Ребята. Так. Короче, ребята, это жесть. Так, я как-то слышу. Ребята, я не знаю, что происходит. Надо уходить. Так что, ребята, он вроде бы ушел. Ребята, я не знаю. Так, о, что появилось? Так, дорогой Димасик, я тебя ненавижу. Умри, падла. Опять? Ха-ха-ха, хихи. А это? Хиха, умри. Все, ребята, я сваливаю. На этом сегодня я буду с вами заканчивать. С вами был я, Дима. Всем пока-пока, ребята. Все, я этого терпеть не могу, ребята. Всем пока-пока. С вами был я, Дима. Сегодня на этом я с вами буду прощаться. Все, ребята, я больше так не могу. Он за мной следит, ребята. Так, все, ребята. Уходим, ребята. Давайте будем с мечом ходить на всякий случай. Если он пойдет на меня, попытаться меня кокнуть, захватить меня в заложники, потому что гостя уже захватили, то я защищусь за себя. Так.
Все, ребята, с вами был я, Дима, с вами всем пока. Набираем 10 тысяч лайков, я продолжаю этого маньяка убивать. Все, ребята, давайте всем пока. Ложись.